Как избавиться от храпа? С вами Светлана из Флориды. Получила вот такое письмо. Светлана, доброе утро из Курской области. Давно смотрим вас всей нашей дружной семьей. Мы ваши большие поклонники. Все ваши рецепты нам очень нравятся. Но среди ваших многочисленных видео мы пока не нашли рецепт от беспокоящего всю нашу семью недуга – ночного храпа. Очень ждем от вас видео про храп и методы борьбы с ним. Заранее огромное человеческое спасибо. Вы когда-нибудь задумывались, почему в дикой природе никто не спит с открытым ртом? Мы единственный вид, который совершает эту смертельную ошибку. И вы удивитесь, сколько болезней уйдет вместе с храпом, когда вы просто закроете рот. Никогда бы не подумала, что обычный кусок пластыря из аптеки решит проблему, с которой я боролась годами. Пластырь от храпа работает по простому принципу. Наклеиваясь на рот, он мягко фиксирует челюсть и удерживает ее в правильном положении, позволяя дыхательным путям оставаться открытыми. Благодаря этому вы можете спокойно спать и наслаждаться отдыхом, не беспокоясь о шуме, который может мешать вам и вашим близким. Хватит храпеть, как трактор. Короче, народ, слушайте сюда. Вы когда-нибудь видели корову, например, которая спит с открытым ртом? Или кота, который храпит на всю хату, как пьяный прапорщик? В природе такого не катит. Если животное открыло во сне рот, ну все. Либо оно уже при смерти, либо уже того. А мы годами спим с разинутой варежкой и думаем, ну храплю, бывает, да не бывает. Это же жесть для организма. Суть прикола. Почему рот – это зло для сна? Запомните, рот нам нужен, чтобы кушать и болтать. А дышать надо носом. Почему? Да потому что нос – это наш встроенный фильтр и кондиционер. Через рот летит всякая зараза. Бактерии, вирусы, пыль. Все напрямую в горло, туда. А температура? Вдыхаешь ртом, морозишь легкие. Но самое главное, в носу вырабатывается такая штука – оксид азота. Это как нитро для тачки. Дышишь ртом, едешь на пустом баке. Поняли, да? То есть дышишь неправильно, поэтому твой мозг голодает. Ты дышишь ртом, а это неправильно. Вот почему твой мозг голодает. Оксид азота, НО, это не просто газ. Это молекула-невидимка, которая управляет нашими всеми сосудами. В машинах, например, закись азота дает мгновенное ускорение. А в нашем теле оксид азота делает то же самое. Он расширяет сосуды, кровь несется быстрее, давление падает, а органы получают допинг. Где он берется? А он вырабатывается в пазухах носа. Когда мы дышим носом, мы засасываем этот газ силы в легкие. Если дышать ртом, оксид азота в легкие почти не попадает. Сосуды наши становятся узенькими. Мозг тупит, кислорода не хватает, а тело быстрее устает. Это как пытаться разогнать Феррари на 76-м бензине. Чего мы лишаем себя, открывая рот ночью, вы поймете позже. А сейчас рецепт от храпа. Закройте рот прямо сейчас и попробуйте похрапеть. Ну что получается? Нифига. Храп – это когда у нас рот нараспашку. Там все болтается, вибрирует. Хотите тишины? Закройте хлеборезку. Наш метод – операция пластырь. Берем обычный аптечный лейкопластырь. Не надо заматывать им голову, как мумию. Действуем по красоте. Отрываем вот такую полосочку и загинаем концы. Вот так. Хотя это, наверное, сильно длинновато, но примерно вот так. Теперь берем этот лейкопластырь и заклеиваем рот. Вот так.
Нет, я серьезно. Вечер номер 1. Наклеили на 15 минут, походили, привыкли. Вечер номер 2. Наклеиваем, часок посидели с закрытым ртом перед телеком, хватит. А вечер номер 3 идем на взлет. Клеим на ночь. Внимание, фишка. С боков делаем такие ушки. Подгибаем края лейкопластыря, чтобы, если вдруг что, сразу дернул и сорвал в один момент. Все должно быть четко и безопасно. Что в итоге мы получим? Бонусы. Ну реально, пацаны и девчата. Через неделю такой темы вы себя не узнаете. Проснетесь бодрыми, как после пьянки. Зубы перестанут сыпаться. С открытым ртом-то слюна-то высыхает и появляется кариес. И главное, все ваши домашние перестанут хотеть придавить вас подушкой за этот ночной концерт. Все, хватит дышать как попало. Клейте пластырь, дышите носом и живите в кайф. Ставьте лайк, если тоже считаете, что корова умнее спящего соседа. Погнали! А теперь про оксид азота. Оксид азота NO – это особый газ, который вырабатывается клетками в придаточных пазухах носа. Да вот представьте себе, что нос это не просто фильтр для пыли, а мини-завод по производству биологического нитро. Чем оксид азота необходим организму? А это ответ на вопрос самому себе. Почему я тупею? Оксид азота выполняет роль главного регулировщика в нашем теле. Например, нитро для сосудов. Он расширяет кровеносные сосуды, позволяя крови течь свободно и доставлять кислород каждой клетке, включая мозг. Очистка крови. Оксид азота помогает очищать кровь и бороться с вредными микроорганизмами. Топливо для мозга. Благодаря ему мозг получает мощный приток кислорода, что улучшает память и концентрацию. А что случается в организме без оксида азота? Если мы переходим на ротовое дыхание, мы лишаем себя этого газа. И начинаются проблемы. Организм начинает работать в полсилы, потому что кровь не насыщается этим важным газом. Кислородное голодание. Если ты вдыхаешь много воздуха ртом, без оксида азота ткани усваивают кислород гораздо хуже. Оксид азота расширяет легочные сосуды, улучшает кровоток в тех местах легких, где есть воздух. Без оксида азота появляется упадок сил, постоянная усталость, туман в голове и вялость, потому что ты постоянно тупеешь. Растет давление, понятно всем, да? Дышать носом – это не просто привычка. Это способ держать свой организм на максимальных оборотах. Вот что за секретный газ, который тот, кто храпит, теряет при дыхании. Кстати, я всегда передаю привет в конце видео, так что воспользуйтесь этим и дайте мне знать, из какой страны вы меня смотрите, чтобы я могла передать приветик и вам в моем следующем видео. Сегодняшнее приветствие Валентине из Ехингена, Германия. И также привет ее детям Тане и Лиле, и Наталье Кришталевой из Белоруссии. Всего хорошего, друзья. Жду вас завтра на новое видео. Пока!